Такие эмоции, как стресс, беспокойство и страх, заставляют организм защищаться, мгновенно изменяя естественный баланс, существующий между системами организма. Следующий пример будет понятен большинству из вас. Всем нам знакомо чувство страха. Теперь я хочу, чтобы вы представили, будто только что, лицом к лицу, вы столкнулись с большим, огромным медведем. Вы можете видеть огромные зубы его, когти, приближающиеся к вам. Колотящееся сердце, учащенное дыхание и холодная липкая кожа – это сигналы от тела, что перед вами серьезная угроза. Они готовят вас к битве за свою жизнь или к бегству в противоположном направлении.